Я тебя не хочу рассказывать никому. Я хочу тебя, но не словами вслух разбазаривать. Ты стоишь на кону. Я лежу без сна накануне нового зарева. Это будет пожар по холодной спине январю. Упоительный стыд, о, Господи, мне бы смелости, но бессонница — это она же почти бессмертие. Ибо все уже спят. Я сама с собой говорю. Ты стоишь на кону, и я заклинаю. Стой. И на вкус это слово все то же, что было издревле. Я смакую его и любуюсь тобою издали, впрочем, как и любой звездой. Дай глядеть на тебя. Дай глядеть на тебя сквозь сон. Дай глядеть через силу, сквозь слезы, покоя не ведая, как душистая прядь ложится на твой висок. Как подвижен твой стан посреди моего неверия, как твой профиль бесспорен и руки твои тонки. Как склоняешь ты голову с нежностью из-под ресниц. Я лежу, как в снегу, и цветут во мне угольки. Ты стоишь, как часы. Заклинаю, приснись, приснись. Закрываю глаза, и распахивается бабочка. Эта дура душа хочет к тебе на плечо. И куранты стучат, и во мне горячо-горячо. Улыбаешься. Улыбаешься. Улыбаешься.